Друзья, привет! Один из самых классных бонусов жизни за городом в деревне – это то, что ты в любой момент можешь выйти на улицу, подышать свежим воздухом и приготовить что-нибудь вкусненькое на открытом огне, на мангале. Мы это любим, практикуем, готовим достаточно часто. И сегодня я буду готовить не по книге, я буду готовить свой рецепт, то, что я делаю с завидным постоянством, это чхабили. И делать я его буду не просто на кухне и не просто на мангале. Делать я его буду в афганском казане. Будет интересно. Я думаю, что для многих из вас этот аппарат новый. Для меня он привычный. Давайте пробовать. Морозы отступили, можем поготовить на улице. Условно отступили. Но дома уже плюс 18. Нам понадобится курица, помидоры красивые, спелые, зеленый перец, красный перец, кинза, много лука и чеснок. И, конечно же, ухца сунели. Куда же без этого чхабили. Сейчас наша задача разделать курицу, нарубить лук и болгарский перец. Вперед! Помидоры нам нужно будет очистить и затем порезать. Для того, чтобы очистить их было легко, классный лайфхак, которым я постоянно пользуюсь. Нам нужно будет помидоры положить буквально на 30 секунд в кипящую воду. Крест-накрест сделал надрезы. Вперед! Время пошло. Достаем. Сейчас я их обдам холодной водой, и, в общем-то, шкурочка очень легко сойдет. А это Ева, и она к нам приходит в гости. Привет! Привет, Ева! Итак, у нас все продукты подготовлены. Курица нарублена, лук, помидоры мелко нарублены, перец, чеснок, кинза, приправа. Так что, в общем-то, все подготовлено для того, чтобы пойти уже к костру, готовить и, в общем-то, греться. Казан афганский, внутри масло. И сейчас мы будем обжаривать курицу до золотистой корочки. Так, я, наверное, сниму перчатки. Хоть на самом деле пипец как холодно. Но загружаем. Зашкварчало. Палка-мешалка. Курица обжарилась. Загружаю лук. Оу! Оп. Культура рабочего места. Запах просто бомбический. Костер, жареный лук. Сейчас мы загружаем все остальное. Первым у нас идут помидоры. Вот так вот. Оп. Ну-ка. Торчащая рука мне в помощь. Оп. Дальше идет вот эта красота. На морозе прилипла. Я добавляю острую аджику. Она у меня готовая.
Химали. Пару столовых ложек. Оп. И все это дело солю. В общем-то, друзья, на этом все. Рецепт, как вы видите, достаточно простой. Все продукты подготовить, нарезать и постепенно загрузить. А сейчас мы это все закрываем и оставляем минут на 15-20. Так. Ассистирует мне торчащая рука. Опа. Так. Шкварчит. Друзья, у каждого уважающего себя деревенского жителя есть одежда для жизни, а есть одежда, что называется, выйти в огород. И у меня этот гардероб большой. А между тем чахобили готово. Я замерзла как цуцик. Что я там говорила про морозы? Отступили? Не отступили, наступают. Так что бегом домой. Мы снимаем и будем пробовать. У меня есть вот такая нарядная варежка. Это чтобы просто не испачкаться. Так, снимаем. Так. Опа. Ну что, давайте пробовать. Съедобно или не съедобно? Хотя в этот раз я абсолютно уверена, что это не то, что съедобно. Это просто бомбео. Очень вкусно. Друзья, это не просто вкусно. Это нереально. Это фантастически. Это прям вау, вау, вау. Я рекомендую всем. Если у вас нет вот этой прекрасной штуки, то это можно сделать в мультиварке, в кастрюле. Все то же самое. Просто, конечно, у вас не будет вот этого вот флера деревенского и не будет, конечно, запаха дымка. Все получилось. Канал «Съедобно, несъедобно». Мы будем обедать и греться. Вам тоже приятного аппетита. Присоединяйтесь, подписывайтесь и ставьте лайки. Всем пока!